нам необходимо продиагностировать с какой стороны есть ощущение либо тяжести, либо напряжения, да. неприятность. да, да. Ну, вот в таком положении все-таки с этой стороны у меня более напряжено. Mm. да, да. вот, вот эта, эта часть. часть да. и вот ты сюда чуть-чуть с... тянет да. или что? и от бедра к колени ни, да. нижняя. это да. левая часть. это здесь. вот здесь, то есть почувствовать все должен быть расслаблен mm -hmm. вот вот эта вот ножка mm -hmm. э, левая правая от меня mm -hmm. она поступает вперед по отношению к правой тут небольшой зазор где-то может быть пол сантиметра mm -hmm. но он есть обратите внимание mm -hmm. вот смотрите здесь почти два пальчика проходят, mm -hmm. а здесь вообще не проходит yeah. Говорит, о чем? Что это при более прижато? А более прижато она когда? Когда это плечо опущено. Да. То есть у нас получается идет смещение в эту сторону. Вот ага. За счет этого эта ручка прижимается сюда, ага. а это уходит сюда. А ага. это более расслаблено, оно опущено получается. Да. Ощущения свои запомнили, да? Ну, как да, это было, да. где тянуло, когда наклонялись? Изменения есть. Есть изменения вот в этой части. Было напряжение. Сейчас напряжение ушло, да? Да. да. И вот в этой части. но вот здесь уже появился уже зазор до этого его не было вообще по плечикам плечикам сейчас мне кажется на одном уровне правда да да угу. так сейчас стоится хорошо комфортно Дормально. да угу. хорошо напряжение в бочке ушло да. в бедре ушло это одно это замечательно это замечательно что когда человек